Дорогая, ты мне хочешь что-то сказать? Да, милый. Я хотела тебе сказать, что я... Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Ой, ну как тебе? Ну я не понимаю, ну за что? Опять ты... Ну хватит курить этот экстази, ну блин, ну... Летаешь ты, летаешь, ни хрена ты не летаешь, все тебе показалось, да? Ладно, я пойду еще тогда попробую. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что... Очень приятно! Милый, ты где? Везет, что я тебя сразу... Простите. Хунянин-ча! Как дело? Ладно. Ребята, вы не видели моего мужа? Нет, баба. Сама баба, стой! На тебе мусорным ведром. Я летаю! Я свободен, словно птица. Всем привет, ребята, спорим, я вам докажу, что я летаю. Да фу, летаешь, опять накурился. Кто мне не верит?